Если ты пилот квадрокоптерного аппарата, э, то есть ты должен уметь бомбить, атаковать, кидать с пролета, кидать с пикирования. Метра три, наверное, в радиусе, типа, оно ну, касануло именно так, что до черного, блядь. Это было ярко, конечно, это прямо с... такой день был тебя помимо картинки может отвалиться связь, ну, управление. То есть как тебе правильно ниже. Вот это постоянная дилемма. Куда и тут крестик держать? По цель, за цель, на цель, движущая, стоящая, бегущая, прыгающая. Вот это вот. Топ-3 или топ-5 вещей, которых стоит научить в симуляторе будущих пилотов, чему их стоит учить на что делать упор при том что мы сами симулятор создаем то есть мы можем сделать как миссию практически длинную куда надо прилететь с батареей со всем остальным также мы можем их научить в условиях там и э, рельефа летать и все остальное то есть какие вещи самые такие важные чтобы люди которые научились на симуляторе приходили и не были в панике когда выходят на боевые основное это отвал видео то mm -hmm. есть чтобы люди понимали как работать с плохой картинкой потому что она не всегда будет ну больше, чем не всегда, она будет херовая, блин, вот это битрейд 0. Угу. Вот, вот, вот до, такого, до такой степени, чтобы была херовая картинка. Это как бы, это, вот это раз. Ну а второе, это не запиливать пилотов тупо на бомбер. То есть я считаю, что э, как и в ПВ школа, так и школа бомберов должна учить и тому, и второму. То есть я пошел по принципу, то есть в основном вот у меня взвод, типа это, мы их сами учили. И вот они учились, летали на симуляторе, и только потом им давали в руки локестрать. Да, тоже они коряво летали, но типа потом же что-то у нас с Фениксами пошла тема, мы там чуть-чуть ими работали, то есть, а там пришлось уже летать как на FPV и бомбить как с FPV. Поэтому я считаю, если ты пилот, квадрокоптерного, ну либо ну гекса там такое. А вот если ты пилот квадрокоптерного аппарата, э, то есть ты должен уметь бомбить, атаковать, кидать с пролета, кидать с пикирования, то есть вот эти моменты надо как бы все обучать. Потому что э, сейчас, вот как ты говоришь, вот это все движется постоянно, ну и командование же также ищет постоянно, ну и командование и сам ты где-то ищешь что-то улучшить, чтобы больше убить, чтобы Меньше их пролезло и поэтому хватаешься за все. А чтобы меньше времени тратить на полигонах с подготовками, то есть пилоты они должны уметь летать как на FPV, так и на бомберах. То есть со стабилизацией, без стабилизации, в Энгеле и... Самая охуенная миссия, которая вот у тебя была и которая было бы круто в симулятор засунуть, чтобы люди учились? Из, из крайнего это как они жгли посадки. Вот это, ну ты сам видел. Да. Ну, да. Это было ярко, конечно. Это прямо фу. такой день был. А классный. я видел, что-то вы сбросили, так нормально бахнуло, что там вообще, наверное, зацепило быка какой-то или еще что то А, да, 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 было там. Это РКГшка блядь, с осколком. Они кинули, а там вокруг чикамыши были, чешо. Чи Оно прям видно вот, взрыв. И как осколки блядь, косят все вокруг. Вот так То есть взрыв, и там, ну, сверху, ну там, блядь, ну такое, ну, блядь, метра три, наверное. В радиусе, типа, оно косануло именно так, что до черного, блядь. Сталкивался с с вот, именно конкретно у меня где-то было два или три попадания. И причем даже не всегда зажигалками, даже осколком, что поджигал склады быка, типа. Ну, такие угу. небольшие в посадках, типа, попадал. И то попадал рядом, там по ходу то ли что, горящий осколок летел, и вот в двух метрах взрыв, угу. взрыв типа, начинает там детонировать, и гореть, да. Мы с тобой это обсуждали. Есть много мнений. Я отстаиваю тоже похожую на твою позицию, что пилот должен пилотировать, а инженер инжинировать, назовем да. это так. И вот эта попытка школ обучить всему и бета-флайту. Да, а... да, это вопрос, вот, как бы ты рекомендовал построить время, вот 100% времени есть, сколько бы ты уделил. А, там теории, пилотирование, картографии, ну, вот, всем вещам Ради, радио, вот как бы ты разделил программу? Вот я когда учился на FPV, угу. э, ну и в принципе их подход мне понравился. То есть, из, ну, как бы все туда поприходили не изначально, все как бы тупые, все в основном после Мавиков пришли. То угу. есть как летать на Мавике, ну, все летали на Мавиках, все понимали, ну, как и что. То есть первые два дня это чисто на лосах мы летали, но на визуале, то есть дроны со стабилизацией были, ну ангел и ну высоту не держали. И ты просто на визуале вот висишь перед собой, вот, теннисные шарики мы носили на стол со стола, то есть ну вот именно вот эта микромоторика движение стиками. Потом э, пошел симулятор. Э, да, симулятор до конца недели что-то был, ну три дня получается, два дня мы на ЛОСах, а не, вру, потом симулятор три дня, и потом еще, по-моему, день или два следующей недели и потом пошли в УПИКи, пошли в УПИКи, после вупиков уже мы летали на пятерках, крайнюю неделю, потом экзамены, все, но... К этому всему я бы добавил, допустим, ну это тупое, тупая трата времени, вот целый день залипать в симулятор. У тебя башка такая, толку mm -hmm. от этого ни хера. То есть я бы совместил, вот, ну в принципе они и хотели, у них просто мощности не хватало. То есть совместить симулятор с лупом, mm -hmm. чтобы это было в паре. Во-первых, это и ускорит процесс, тебе не нужно лишнее время тратить, а больше, допустим, времени потратить на полеты. Опять же, из-за нехватки тех же самых дронов у них самих. То есть, ну, они не могли пожертвовать вот один дрон куда-то вхерачить, допустим. Ну, хотя бы в ту сетку, блин. Ну, потому что летать это хорошо, а зайти в цель, особенно, и понимать, как тебе нужно, блин, тот стик держать, как тебя подвернуть, как себя дальше дрон поведет. Угу. Почему что я говорю, что, допустим, вот э, в симуляторы добавить херовую картинку, но в бомберах это как таковое, а вот больше вот в камиказе теме. Э, то есть, чтобы у тебя была картинка, как, как с очков то, что ты видишь, и вторая картинка, как же летит дрон. И Вот именно вот это, знаешь, наложить, угу. вот у тебя картинка отъебнула, угу. и у тебя хоп и сразу показывает там сбоку, как он, угу. дрон как влетает. И при том, что э, он тоже реагирует на стики. Mm -hmm. То есть отпустил стики, либо подвернул. То есть, как себя поведет. Ну, понятно, что там со всеми моделями не угадаешь, но плюс-минус, чтобы просто пилоты понимали, как ему нужно держать стики. Потому что не все говорят: вот держи стики и не отпускай. Ну бля, ну так не всегда. У тебя помимо картинки может отвалиться связь ну, управление. То есть как тебе правильно ниже. Вот это постоянная дилемма. Куда тут крестик держать? По цель, за цель, на цель, движущая, стоящая, бегущая, прыгающая. Вот это вот. А еще вопрос э, с радиогоризонтом. Вот давать эту информацию уже, я думаю, надо. Конечно. Радиогоризонт Крапива ⁇ это как бы по умолчанию. Mm -hmm. То есть я как бы это даже не озвучу. Я сейчас больше отклонился в сторону пил пилотирования. Ну, просто, ну, знаешь, я сталкивался с тем, что очень много школ учат летать. А потом ты, ты получаешь, с пацанами выходишь, здесь приезжаешь, где-то на районе, на местности. А он такой, типа, и спрашивает, как далеко ты вот летал, он говорит, ну, 500 метров. И он не понимает, что с дроном, он боится, что связь отвалится и все остальное, подкручивать антенну и т.д. и т.п. сколько процентов надо ему это уделить? Какие вещи надо человеку знать, который пилот, а, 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 с которыми достаточно для того, чтобы выполнять боевые задания? Я думаю, он должен уметь э, раскидать клави э, тумблера по уксам, угу. то есть понимать, как, какое... Потому что э, по Betaflight это aux 1, mm -hmm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, по-моему, да. Mm -hmm. Вот. А на пульте эти же AUX не написаны. Там SD, SD, mm -hmm. CD. И то есть, чтобы он понимал, что AUX и вот эта раскладка на пульте — это как бы одно и то же, просто оно названо иначе. Э, то есть чтобы он мог назначить вот это все, ну, как бы настроить дрон, что если это будет со сбросом, okay. чтобы он мог настроить э, дрон под сброс как заармиться, то есть, чтобы, допустим, вплоть до того, что э, кому-то удобнее арм делать вверх, кому-то удобнее делать арм вниз. То есть, даже чтобы он мог развернуть этот тумблер. Настроить OSD под себя, то есть, какие показатели ему нужны, какие важны. Ну, это, опять же, это относится к бомберам больше. Mm -hmm. Потому что OSD, там, ну, как бы, если ты э, пилот Камикадзе, тебе вообще по херу там, что он у тебя там написано, есть, главное, чтобы крестик был, блядь, и все. Ну, в принципе, ну даже я не знаю. Ну, что, еще там, биндить что... очки. Там, ну, и... би... это, это тоже да. все по умолчанию да. как бы, должно происходить. Каждый пилот должен уметь забиндить как очки, так и управление. Короче, очень такое поверхностно базовое понимание да, и дрона, да, вот... и бета-флайта. Главное уделить время полетам, полетам по местности. Опять же, сколько людей вот новичков теряют дроны из-за того, что они не могут разобраться, куда по местности долететь. Да, ну, процентов 100, наверное. То есть, первый полет это потеря по местности? Ну, вот если он, у него первые боевые, и он до этого никогда не летал, да. и с ним нету рядом опытного пилота-штурмана, это я больше, чем 100% даю, что это дрон в один конец просто сразу со взлета. Потому что э, не все понимают, что на Крапиве мы видим одно, по факту это совсем другое. И здесь и беда. Ну а есть что. Ну, если ты как там этим бабабам родился, здесь вообще тоже такая тоска зеленая, что у нас, конечно, это грустно, печально, но у нас до хера пилотов, которые не ориентируются в пространстве просто. А еще, если ему еще крапиву добавить, это все.